Маша, и сегодня на даче. И сегодня мы будем снимать с вами костер. Да. Сейчас подключили. Вот такой у нас костер. Он, правда, уже потухает и говорит: добрый. Он уже потухает. Это выбрать Егор. Мы с вами разжигаем. Да, разжигаем, надежда есть, Россия не сдается. Да. Надо еще сухенького. Так вот сейчас мы будем брать вот такую гору и отдавать. Вот так. Да, вот тут такая канавка. То же самое и с другой стороны. Сейчас я принесу Егору веточек, с которого таких веточек. Ой, фу, дыминчик какой. Все, не подкидывай. Сейчас мы с вами сломаем. Да, подбросили. Да. Какая тут долина. И вот наша дача. Да, там Егорик еще ходит. Да. Сейчас мы разожжем большой костер, что сейчас Егор и делает. Да. Так, палка, если что, у нас на всякий случай. А я пойду на поиски палок. Вот я так палочку нашла. А, вот и еще палочки. Вот они сухие. И нам я уж там испугалась. Вот тут еще такие палочки. Думаю, хватит. В общем, мне брат прятаться не надо. Он уже и так все там нормально. Да, вот сейчас вы видите. Разгорание, так сказать, разгорание нашего костерчика. А вот смотри, уже угольки есть. Угу. Это очень красивый костер, и я вам хочу сказать, чтобы вы поставили лайк этому костру, подписались на мой канал, да, написали в комментариях, какой это красивый костер. Но вы не видели, это самая малость. Да уж. Да, это такие вот. Вот я бы камнул. А вот прям такие маленькие, Какие? Вау. Это трухлявые вообще. Фу. Это оно протухло. Это все про тух. Ну ладно. Подкидывай. Попа, уйди. Видишь, тут камера идет. Да, вот такой у нас красивый костюм получается. Вот так. Егор! Мы продолжаем. Ой, как разгорелся, да! Маленький. Ой, дымись на меня. Ой, дымись на меня. Что ж, пойдем с вами искать палочки. Да. Мы продолжим в следующей серии. Уже будет костер намного больше. Другой деревни. Что ж, с вами была Маша и Егор. Скажи пока. Он скажет до свидания. Пока. Что ж, мы пойдем с вами мы пойдем разжигать костер. Всем пока-пока. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Пока-пока.